Здесь началась новая история этой маленькой хижины, затерянной где-то в лесах Северной Европы, и которая стала нашей этой весной, превратив ее, возможно, в самое необычное время в нашей жизни. И хотя мы шли к этому несколько лет, все получилось очень спонтанно и быстро в тот момент, когда мы этого меньше всего ожидали. Несмотря на то, что до этого момента я много времени проводила в лесах в качестве гостя, я знаю, что сейчас, когда лес стал моим домом, я смогу научиться у него гораздо большему. И мне сложно описать, насколько я благодарна такой возможности. А сегодня я наконец-то хочу поделиться впечатлениями и открытиями, которые накопились за 2 месяца весны в нашей лесной хижине. Когда уже замолкают птицы, здесь очень тихо. Приехали сегодня четверг, 1 мая, и приехали до воскресенья, получается. Взяли кота и будем здесь 3 дня жить, 4. Я хочу заснять хоть немножко, успеть, как пробиваются листочки, еще всякие цветочки, кукушка. Получается, что мы начали как-то осваивать жизнь здесь ровно с весны, потому что мы получили ключи 28 февраля. И пока что наблюдаем за тем, как здесь разворачивается весна. Сегодня 3 мая, то есть прошло уже 2 месяца. Честно говоря, я не очень жду лета, не люблю жару, но в данном месте еще это означает насекомые. Я не знаю, как здесь будет летом. 100% нельзя будет так спокойно сидеть, как я сижу сейчас. Но, честно говоря, меня это не сильно, наверное, расстраивает. Мне больше нравятся какие-то прохладные месяцы. Особенно в таких местах. Я обожаю осень, обожаю зиму снежную. Как оказалось, здесь весна тоже очень приятная. Я думаю, что еще в каком-то видео я бы рассказала о том, какие у нас в целом планы по каким-то улучшениям нашей хижины и вообще всего здесь. Пока что, чтобы здесь как-то приезжать на более длительные сроки, нам не хватает как минимум рабочего места, какого-то стола. Потому что пока что мы были заняты тем, чтобы как-то организовать вывоз всех тканных каких-то вещей, потому что у меня и у моего кота аллергия на полевого клеща, и после первой ночи здесь были ухудшения с моей аллергической астмой, поэтому мы как можно скорее занялись тем, чтобы вывезти отсюда старый диван, ковры, какие-то подушки. Этот парень самый счастливый первый облюбовал диван. Вывоз старых вещей мы совместили с тем, чтобы доставить часть новой мебели. И для этого мы арендовали микроавтобус. И поездка на нем была отдельным интересным опытом. 2-дневное неоднократное перетаскивание 2 частей 95-килограммового дивана, однако, было не самым увеселяющим занятием, но мы как-то через это прошли. Диван телепортирован, а мы на сегодня уезжаем. Завтра уже будем собирать это все. Пока нужно спешить, потому что за бусик нужно платить по времени. У нас тут сейчас как раз закапывают электрические провода, поэтому тут очень развороченная дорога. До этого ключевого момента, когда мы привезли основную мебель и убрали всю старую, и с момента получения ключей прошел месяц.
И за это время мы приезжали сюда не так уж много раз, по выходным и всего на день. Но приехав через неделю после первого раза, когда был еще промозглый февраль, тающий снег и темное небо, мы впервые увидели наше место залитым нежным мартовским солнцем, и это было как-то по-особенному красиво. А еще я, конечно же, занялась определением птиц, живущих в нашем лесу, отыскивала подходящие места для кормушек, и за всеми этими делами нашла на территории пугающий, но совершенно безопасный гриб саркосцифу алую, любителя экологичных мест. А еще теперь у нас есть своя терраса, да еще и посреди леса. И до сих пор каждый раз я испытываю тот же восторг, что и в тот день, когда мы привезли сюда садовые стулья и сварили здесь свой первый кофе. У нас пока нет плитки, поэтому мы готовим на газовой грелке. Сидеть вот так, слушая птиц, вдыхая вкусный лесной воздух и наблюдая. Здесь всегда происходит что-то новое, и для меня это лучше любого сериала. Кормушка. Хочу найти какое-нибудь место, куда ее повесить. В этой штуке для сбора ягод мы нашли старое гнездо. Там даже перышко. Когда старые вещи были вывезены, а новые ждали своей распаковки, настал долгожданный день большой чистки, который означал, что в следующий раз мы уже приедем сюда все втроем и на несколько дней. Нам с котом, счастливым обладателем аллергии на полевого клеща, этот этап пропускать было никак нельзя, и он требовал особо тщательного подхода. Пока что каждый раз здесь проходил в разных заботах, чистках, подготовках и измерениях, когда мы легко теряли счет времени, забывали есть и пить, а домой возвращались за полночь. А по-настоящему познакомиться с этим местом, ощутить его своим домом и полноценно пожить здесь пока не удавалось. Поэтому этого момента я очень сильно ждала. Да и не скрою, увидеть наконец-то вживую хотя бы часть того, что я за это время напланировала в 3D Max, мне также не терпелось. Мы приехали. Кот с нами тоже. Сюда нельзя, сюда нельзя. Сюда можно, да. Но не сгори. Ну, ты оператор. Приходится осваивать такие вот штуки. Надеяться, что все не взорвется. Оно уже дымится, кстати. Это хорошо, что оно дымится. Я подышу через трапочку.
общем, мы приехали сегодня с котом. Дорогу он принес очень хорошо. В принципе, он под успокоительным, поэтому пока чувствовала себя очень уставшей, потому что я никогда не могу жертвовать сном. Мы мало спали. Получилось пока что суматошно, потому что у нас не совсем все готово. Чтобы кота безопасно там как-то отпускать, потому что у нас пока что нету никакой загородки от печки. Он в нее лезет как козел из мема, который в дымоход в камин пытался поджариться. А еще у нас под диваном пространство, пол довольно холодный. Я не хочу, чтобы он сидел под этим диваном на холодном полу. Но он, конечно же, первым делом туда залез. Маленькая птичка. В общем, я отвлеклась на птиц и журавлей. Я думаю, стоит найти границы нашей территории. Должны быть... Ага, я вижу. Это получается, что это наш лес. Кстати, во избежание всяких клещевых казусов я купила себе сапоги, чтобы не так боязно было залезать куда-то в кусты. И еще теперь у нас есть плита, на которой можно что-то приготовить. Потому что до этого мы брали горелку. Каждый раз хочется сокращать количество вещей, которые нужно с собой собирать и везти. Я все это время распаковывала какие-то вещи, складывала. Решила выйти прогуляться, пока еще не стемнело. Мне кажется, я видела крапивника. Хотелось бы найти какой-нибудь дупло совы. Что-то такое. Наверное, пойду уже в домик и приготовлю себе что-нибудь поесть. Проснувшись следующим утром, я увидела, что ель за окном вся в прыгающих желтоголовых корольках, и усидеть за завтраком было сложно, и что уж таить, оказалось невозможным. И хотя мы опять почти не спали, снова и снова выковыривая Фибушу из-под дивана, эта утренняя прогулка оказалась буквально и переносно глотком свежего воздуха. Мы решили посадить какие-то бомбы-огородник, шарики. Их вроде как размачиваешь в воде и по инструкции просто кидаешь. Сюда больше всего падает солнце, много летают бабочки. Тут под елочкой где-то фиолетовые цветочки выросли. Если у этих бомб есть какие-то шансы, то я думаю, что здесь самое лучшее место. Так было сложно ночью, потому что кот постоянно пробирался под диван. Пока все очень непривычно, непонятно, что делать, потому что хочется делать миллион дел одновременно. Снимать птиц, особенно здесь оказалось много моих любимых желтоголовых корольков. Я не могу спокойно выйти на веранду и посидеть, потому что они постоянно появляются, и я не могу не брать свою камеру и не фотографировать. Здесь полный лес их, и у меня до сих пор не вышло ни одной какой-то достойной фотографии. Думаю, нам нужно пойти и приготовить себе снова какую-то еду и пойти утешать кота. К следующему приезду сюда кота нужно хорошо все подготовить. Вообще эти выходные выдались очень теплыми. Здесь, кажется, немножко холоднее, верхняя температура, чем в Риге, но тут все еще тепло. Особенно солнце падает очень
сюда хорошо и согревает. Когда под рукой нет всех привычных вещей, когда даже приготовление чая становится задачей повышенной сложности, то в сочетании с множеством проектов, дезориентированным котом и недосыпом это может оказаться довольно изматывающим. Но в тот вечер я старалась дать себе время просто побыть и примерить на себя тот самый пресловутый slow living. И кофейный ритуал в этом деле для меня самый лучший помощник. А чуть позже к нам на террасу пожаловали очень неожиданные гости — летучие мыши. Вау! Вживую я их видела впервые, а Фибуша предпочел наблюдать за нами изнутри. Так прошла наша первая большая поездка, зато теперь мы знаем, чего нам не хватает, чтобы сделать следующую лучше. Здесь у нас семечки, желтый изюм и грецкие орехи. Самый первый раз, когда приезжали, я здесь повесила этот шарик, но они его не ели. А сейчас, когда мы приехали, я увидела, что ее кушает синичка. Во все следующие разы появлялось все больше признаков весны, и особенно завораживающе вот так постепенно открывать все, что растет в этих лесах. Я думаю, что пока еще не слишком темно, я хочу пойти попробовать посмотреть, что за уханье. Может быть, это сова. Я знаю, что там где-то ветка была. Так, низковато будет. Сейчас на гвоздь лицом. Я предполагаю, что здесь им будет хорошо, потому что здесь деревья, елки вокруг, и солнце должно идти оттуда. И да, надеюсь, что кому-нибудь пригодится. Буду следить за ним, и если там кто-то поселится, то обязательно расскажу. Сегодня 14 апреля, мы приехали на день. Я хотела бы приехать, возможно, сюда на неделю, но тут были сильные ветра всю эту неделю, поэтому как будто бы не слишком безопасно здесь было находиться. И я в целом переживала, что вокруг хижины много высоких сосен, и некоторые сосны растут прямо на склоне. Мы когда шли по лесу сюда в первый раз, и я видела на фотках это место с кострищем, с скамеечкой. Когда уже шли, я думала, как грустно, что это не будет нашим. Хочу здесь так вот сесть, костерочек развести. Storytime.
Когда-нибудь я заварю здесь свой любимый пуловер, а пока что мокапот тоже весьма неплох в условиях ночного леса. Сегодня у меня в планах наконец-то засадить цветочки для пчел. Специально выбирала, которые привлекают пчел вроде бы как. Хочется как будто что-то полезное, чтобы было от нас тоже для этого места. И я зарекалась что-либо сажать, что-либо выращивать, но это сначала началось с того, что я сказала, что я посажу хотя бы мяту. Поскольку есть такая возможность, мне просто захотелось попробовать поставить в этот вот ящик, грядку. В целом, это место, что мы нашли его таким, в таком месте, это огромная удача, потому что это очень нестандартное место, очень нетипичное для Латвии. В отличие от каких-то домов, которые ставят, строят в поселках, каких-то дач, это место действительно именно то, что очень сильно хотелось. Все остальные варианты были скорее какими-то компромиссами, где у тебя оставалось все равно много каких-то соседей. Даже если получалось найти какие-то места, где было бы что-то вроде леса, это все было такое незащищенное, что могут в любой момент срубить. И это место находится без каких-либо преувеличений или прикрас посреди дикого леса. Мне задавали вопросы по поводу самого домика. Я думаю, что стоит, возможно, сделать тоже какое-то отдельное видео. Но в целом здесь есть и вода из скважины, септик, электричество и интернет здесь, кстати, ловит, на удивление, весьма неплохо, если говорить о вышках. Оптики здесь, конечно же, нету. И вообще это тоже отдельная тема, большая боль насчет интернета. И, кстати, меня спрашивали насчет, как мы тут, наверное, выживаем. Многие волновались по поводу того, что здесь дикие животные, как они нас тут съедят, выломают двери, ворвутся в дом. Но на самом деле здесь, мне кажется, будет большой удачей, если получится кого-то полноценно увидеть вообще, потому что животные боятся. И чтобы кто-то подошел, это нужно, чтобы на тебя не заметили. Но это как раз-таки являются такие опасные ситуации. В целом животные не тупые и к людям не подходят и в целом опасаются их. Я даже специально проверяла какие-то новости, порталы, где можно было посмотреть что-то о тех же волках или медведях. Единственный последний зарегистрированный случай нападения волка в Латвии на человека был в 2001 году. И это был волк, который был болен бешенством. А сейчас у нас считается, что вроде как бешенство уже долгое-долгое время не было ни разу зарегистрировано. Также в этом регионе я не особо опасаюсь медведей. В этом регионе их как будто в целом меньше. У нас их вообще немного. Честно говоря, больше боюсь каких-то бродячих собак, потому что вот эти вот животные действительно не боятся людей и могут серьезно навредить. Конечно, ко всему нужно подходить как-то разумно и соблюдать какие-то меры предосторожности, знать, как себя вести в какой-то такой ситуации. Конечно, это все важно, но я бы не преувеличивала масштаб трагедии, потому что, да, тут пока что я из животных видела только убегающую попку оленя. Честно говоря, пока что на этом было все. Мы слышали вечерами проходящих по лесу мимо кабанов, каких-то проходящих других животных, но они не приближаются. Кого здесь точно стоит опасаться, так это клещей. Я вижу мышь. В целом, конечно, очень интересно и сейчас, и в будущем открывать здесь какие-то стороны жизни.
Так, мышь ко мне приближается, мне кажется. Для меня абсолютно все новое, начиная с того, как разжечь печь, как вообще ухаживать за какой-то землей, которая у тебя есть. Для меня очень интересно это все будет узнавать. Растения, которые здесь растут, ягоды, животные. Невероятно интересный мир. Хочу этим делиться с теми, кому это будет интересно, и запечатлять также для себя. У камеры осталось не очень много заряда, и нужно как-то заканчивать, пока меня мыши не унесли в лес. Помимо мышей здесь нереальное количество птиц самых разных. И желтоголовых корольков здесь очень много, которых я упоминала в предыдущем видео. И это получается, что мы переехали в лес, где очень большое количество моих любимых птиц. И сегодня, кстати, Мерлин Бёрд засек красноголового королька. Еще здесь какие-то дикие плантации черники назревают, и на заднем дворе у нас очень много земляничных кустов. Я, кстати, не люблю ягоды, но вот это вот 2 ягоды, которые мне очень нравятся, особенно земляника. За это время я научилась растапливать печь, рубить дрова, делать какие-то вещи, которые были еще совсем недавно обычными вещами для наших бабушек и прабабушек. И всю жизнь проживя в городе, я мечтала прикоснуться к этому хоть немного. Все вокруг продолжает постепенно просыпаться и расцветать, и в том, что до этого было для меня безымянным кустиком, а сейчас покрылась белыми цветами, моя мама узнала иргу, и теперь мне не терпится попробовать ее ягоды. В общем, это была история, как вчера мы жгли вечером костер здесь, и сзади у нас этот лес, и мы начали слышать какой-то странный звук, как будто бы блеющий ягненок. Я подумала, может, это какой-то олененок, потому что я не разбираюсь в звуках, которые издают дикие животные. Но мы поняли, что этот звук странно перемещается, как будто бы летает, и после истории с выпью я не удивилась бы, если бы это была птица. Оказалось, это действительно птичка, которая называется бекас, и я сейчас ее слышала, хотела выйти, записать, попробовать получше на хоть какой-то микрофон. Сейчас есть какие угодно звуки, только не бекас. Может, меня сейчас съедят. Вчера сидели на террасе в ночи, и из этого леса вылетела светлая белая сова и села на это дерево. Сидела там, наверное, около минуты, несмотря на то, что мы были на террасе, горел свет. Так что это моя первая сова здесь. В это время в сумерки птицы очень активно поют, потом в один момент все резко замолкают. И в этот момент кажется, если до этого лес принадлежал птицам, то когда они замолкают, лес становится уже совсем другим местом. Одна из моих любимых вещей здесь — это сидеть вот так ночью на террасе и прислушиваться. Когда уже замолкают птицы, здесь очень тихо, как в кино. После первой такой ночи мне снился сон, где я осматриваюсь также в темноту, в деревья, и оттуда выходят всякие разные существа. Но на самом деле обычно никто здесь не выходит, потому что все боятся. Иногда можно услышать, как кто-то проходит мимо, но обычно на этом все. Только что прилетел бекас.
Но даже если он появится, я не уверена, что микрофон сможет его уловить. Большое спасибо, друзья, за просмотр этого видео. Надеюсь, что было интересно, и я буду очень ждать вас в следующем эпизоде моих лесных историй.